ja nüüd meie tänase õhtu või tänase öö tippвыйтлus-матч, а теперь главный, так сказать, изюминка наших сегодняшних боев этой ночью, этим вечером. See on see rahvusvaheline võitlus-матч. Это этот международный боксерский поединок. Я tahaks kutsuda siia punasesse nurka, хотелось бы пригласить в этот красный угол. I want to invite here in this red corner нашего гостя, meie külalise, our guest from Finland. Ja see on rahvusvaheline meister, kes pidas juba 2 profi-boksi võitlusmatši ja mõlemas võitis. Это боксер из соседней Финляндии, который провел уже 2 профессиональных боксерских боя и в обоих этих боях одержал победу. This fighter had already 2 professional boxing matches and he was the winner in both of these matches. Ja see ongi это, this is David McLellan from Finland. Я видите, нурка кутсада, а в синий угол хотелось бы пригласить, I want to invite to the blue corner нашего известного боксера из клуба Карл Леман, meie kuulsa boksija Karl Lemani klubist, our favorite boxer from the Karl Leman club. Ja tema treeneriks on jälle meie kuulus endine boksija Anis Murtazin, и его тренером является известнейший тренер Эстонии Anis Murtazin. His coach is one of the favorites boxing coaches in Estonia, Anis Murtazin. Ja see ongi это, this is Alexander
vaatajatele meelde tuletada, хотелось бы напомнить и сказать всем зрителям, et selle võitlusmatši sponsoriks oli, что спонсором этого боя oli esimene meie selle ringi sponsor, был один из первых, то есть первый спонсор нашего ринга, фирма Ascanio. Ja selles võitlusmatšis võitis nokaudiga и в этом бою нокаутом победу одержал. The winner in this bout by knockout was the fighter in the blue corner, синем углу, синизes nurgas, Aleksandr Ianišvili. Ja totalizatorist igaüks, kes ostis punase nurga peale, каждый, который купил билет на красный угол, saab 49 krooni peale, а see, kes 49 крон на красный угол на каждый билет, ja see, kes ostis sinise nurga peale, tот, который купил на синий угол, 41 krooni 41 krona на